Короче, вторая часть сейчас будет еще веселее. Кому сейчас заценить, что будет на экране происходить? Слышишь, короче, смотри, следи за движениями. Ты там не точно повторить не успеешь. Вот зацени на. Чуть повыше сделай, чтобы лицо видно было. А, не повторишь! Кто не оценил, тот лох! Ага! Короче, все, кто не попал, тот лох. Тьфу ты, блядь, все, кто не понял, тот лох. Мой танец символизирует свободу моего кавказского народа. Голос напрягается, пиздец. Секунду, погодите, тут важный день. Оплачивая через терминалы, выберите меню раздел телевидения и убедитесь, что терминал принимает платежи в пользу рекламного. Выберите пакет, который хотите оплатить. Оптимум. Введите 12-значный и номер управленческого договора. Внесите сумму с учетом комиссии. В общем, знаете, короче, Вазген за вами следит все время. Если вы думаете, что вы в безопасности, на самом деле вы в опасности в глубокой. Я говорю вам точно. Нет, девушки я угрожать не буду. Девушки вообще. 1000 извинений, если чем-то оскорбил. Все пацан в этой конференции почти не пацан вообще. За слова не отвечает. Я говорю, нашел бы, все бы нахуй бил. Ой, блин, тут ничего не слышно, конфа тупая вообще. Все, давайте, в общем. Слышишь, да? Эй, тут кто-то побазарить еще хочет, эй. Я вам говорю, если кто-то побазарить хочет, вы ко мне в Казахстан приезжайте, в Камбоджу. Тут в натуре такие люди, они вас всех порвут просто морально. А потом просто фигурально порвут. Я русский плохо знаю, но ты, блядь. Ну, в общем, будет так, что пиздец будет. Я вам говорю, отвечаю просто. Слышишь, Сталин? Ты если что сказать хочешь, ты по существу говори. А то ты непосредственно вылазки какие-то лещешь, лазейки там. Все, нафиг. Пошли отсюда, слышишь, Сталин, ты пошли, выйдем, я тебе говорю, ты просто выебу морально. Жак, слышишь? А ты-то что такой умный? Думаешь, погоны напялил, все можно, что ли? Да я вас всех нахуй, так вот нафиг. Если на вот натуре бы просто выебал бы всех. Ну, кроме женщин, опять же, женщин 1000 извинений вообще. Никого оскорбить не хотел. Да нет.
Джексон, да ладно тебе похуй. Ты хотя бы сидишь просто. Слышишь, Лёшка, а почему ты такой нефор? Ты почему такой нефор, слышишь? Ты давай, одевайся как мужик. Ну вот Бери. есть. Белый кофта, короче, бери, одевай там, не знаю, прическу наведи. А почему такой потлатый, волосы длинные? Слышишь, Лёшка, ты сказать-то это боишься в лицо, слышишь, да? Я тебе говорю, ты найду виб просто. Тебе конец, понимаешь, да, определенно. Вот кому ты врешь, а? Вот честно. Слышишь, Сталин, тебя интересует это? Ты хочешь об этом поговорить? Ты хочешь мне предъявить, что ли, за очки? Ты слышишь, эй? Лёшка, слышишь? Лёшка, ты боишься вслух сказать, да? Пьяный немножко или вибаный немножко? Может, ты, мой друг, перепутал с овцой и тебе немного это в дырку насывал, да? Ха-ха, да. Слышишь, Сталин, ты ничего предъявлять не можешь, потому что лох не имеет права предъявлять. Ты, лох, имеет право только сосать. Ты жертва. Ты понимаешь, что ты жертва? Жертва вообще с маленькой буквы. Жертва жертв. Тебя каждый ебал. Тебе просто конец, вообще, отвечаю, убью. Вот найду тебя, убью. Слышишь, Сталин, аргументируй. Мой главный аргумент, ты хуесос. Ты на прошлой неделе у меня сосал. В присутствии нафиг моего брата. Мой брат все подтвердит, и тогда тебе точно придется второй раз отсот сделать. Ты понял? Ты понял, я тебя спросил? Лёшка тоже нефер, ты слышишь? Я тебе говорю, Лёшка, вот если бы я тебя в реальной жизни встретил, ебальник просто в кровь. Вот таким вот ударом, понял, прямым. Вот да, хачиш, что ты слышишь? Хач это крест. Я тебе говорю, вам всем просто пиздец будет. Сталин, ты слышишь? Я тебе говорю, это и найду. Ты у меня второй раз отсасывать будешь, я тебе отвечаю, ты попал, чувак. Слышишь, Лёшка? Я бы у тебя бы заглатывал. У тебя-то что ли, у нефора ебучего? Да смотри, что бы я с тобой сделал. Вот представь, что стул это ты, а я это я. И вот так вот нахуй. Вот натянул бы просто бы тебя, ты понимаешь? Тебе бы просто бы конец настал. В прямой мере в самой. Ты говорю, вообще. Просто бы натянул, как последнюю овцу бы натянул. Сейчас договорить. Вот то-то же нафиг, Лёшка. Я с Питером так поеду, я поеду в мае. Слышишь, ты дурак? Я что хочу, то и делаю. Всякий нефор не имеет ни права указывать. Вот это вот нафиг видел. Вот это вот символ кавказской силы. Символ того, чем тебя ебать сегодня будет. Ладно, у меня время записи кончается. Спасибо всем за съемки в моем дебютном фильме. Давайте, короче, до свидания. Так, блядь, где эта кнопка ебущая? Ugh.